І вітання з вами програма Нова Адреса. І сьогодні ми спробуємо орендувати квартиру у Голосіївському районі столиці. Нагадаю, партнер програми агентство нерухомості парклей. Три об'єкти, але тільки один з них буде орендований. Або не буде. Завдання експерта презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його орендувати. Завдання героя протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них у цьому випадку. Він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання орендувати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392-22-22. Давайте знайомитись. Владимірос, 50 років. Співробітник посольства однієї з Прибалтійських країн. Хоче орендувати зручну оселю у Голосіївському районі Києва. Допомагати йому у цій справі буде агентство нерухомості Барклеїн в особі експерта Анастасії Бардесь. Супроводжувати цю процесію буду я, Василь Звірів. Послухаємо, яким своє майбутнє тимчасове помешкання бачить наш герой. Я хотів би орендувати у вас квартиру в Голосіївському районі. двух, где-то трехкомнатную. Ну, чтобы хорошая инфраструктура была, паркинг обязательно, большая спальня. Ну, комнаты все раздельные должны быть. И желательно, чтобы она полностью была мебелирована. Дізнавшись про вимоги Владиміруса до умов проживання, експерт запропонувала йому кілька варіантів житла, з яких для подальшого огляду наш герой обрав наступні. Я хотів би вас посмотрети на Каласіївські квартиру, на Живлянську і на проспекті науки. Народічний вибір, можемо приступати до зараз. Вирушаємо номер новороди. Двокімнатна квартира на третьому поверсі 25-поверхівки за адресою Проспект науки 69, загальна площа 68 квадратних метрів, авторський дизайн. Сучасні італійські меблі. У кожній кімнаті плазмовий телевізор, два кондиціонери, посудомийна і пральна машини, кухня з вбудованою технікою, холодильник з баром, шафа купе, гардеробна Wi-Fi, орендна вартість 12 тисяч гривень на місяць. Владимир, мы с вами находимся в первой квартире. Знакомство с ней я хотела бы начать с прихожей, где мы видим качественный итальянский... Кафель на полу. Э, хочу отметить, что квартира обустроена сигнализацией. Э, вы можете не беспокоиться о своей безопасности, хорошие, качественные бронированные двери. Ну, гардеробная мне, собственно говоря, понравилась. Ну, жена просила, конечно, немножко побольше, чтобы она была. Здесь есть еще одна гардеробная, есть, да? подсобная для а -а -а. Это, Это уже... более для верхней одежды, гардероб предназначен, а там уже для ваших личных вещей. Mm. Достаточно места. Анастасия Бардась, эксперт агентства на «Парк Парклейн. Затята Малованка, любителька класичної літератури і прихильниця кінематографу, Настя вважає, що робота ріалтора це щоденний рух з елементами творчості, уміння говорити і слухати, індивідуальний підхід до кожного клієнта і бажання досягати власної мети. Зараз ми з вами знаходимося в гостіни. Как вы можете заметить, гостиная очень просторная. В отделке гостиной использованы натуральные материалы, камень, дубовый паркет, мебель, которая входит непосредственно в стоимость аренды. Если вы видите, здесь есть рабочая зона. Понятно. Ну, интерьер мне тоже нравится сама подсветка, пол дубовый, это уже хорошо. Давайте будем продолжать обзор. Как вы видите, у нас витальня, полученная из кухни. Я сейчас пропоную пройти до кухонной зоны и несколько слов нам пани Настя расскажет про кухню. Кухня в стиле хай-тек. Все очень современно, модно, качественно. Она полностью оборудована всей необходимой бытовой техникой. Это варочная поверхность, духовой шкаф, микроволновая печь, очень вместительный холодильник. Плюс, Всему освещения мы видим освещение разноуровневое, то есть под, скажем так, вид деятельности. А, Скажите, а посудомоечная машина есть здесь? Да, посудомоечная машина здесь встроена. Также на кухне мы можем наблюдать второй плазменный телевизор барная стойка, которая плавно переходит в стол и ограничивает зону приема пищи от зоны ее готовки. Гарным бонусом может служить и то, что у зона у нас находится в варкерной зоне, богатое освещение и так далее. Кухня мне понравилась, особенно то, что есть здесь и посудомоечная машина, и кофеварка. Это уже большой плюс просто. Жена будет довольна. Ну. Тут, по-моему, насчет кухни у меня претензий не имеется. Я пропоную спальню залишить на закуску, а сейчас мы с вами побачим санитарную зону. У нас складывается из двух помещений. Как вы видите, санитарная зона разделена. В непосредственном санузле находится немецкая сантехника, очень качественная. Испанский кафель, хочу заметить, с авторской мозаикой. Очень интересное цветовое решение. Кстати, здесь же по правую руку от нас мы видим вторую гардеробную, о которой я говорила раньше. Ну, а сейчас приглашаю вас пройти в ванную непосредственно. Здесь натяжной потолок, очень большое зеркало и интересная подсветка, несколько уровневая. Ну, конечно, самой главной достопримечательностью этой ванной комнаты непосредственно является сама ванна. Очень интересная по дизайну, очень вместительная, объемная, новая, дорогостоящая и качественная. Также, конечно же, это стиральная машина, вентиляция. Ну, минус небольшой, что, конечно, отсутствие энергии. Ванная комната просторная, ванная нравится. Ну, большое зеркало тоже, Жене понравится. Освещение и потолок тоже. Достаточно светлое помещение. Да, достаточно светлое. Главное, это очень хорошо. Ну и давайте мы зараз врешти-решт войдем в остальное помещение, чьи квартиры. Ным стане спальня. Как вы видите, спальня выполнена в хорошей цветовой гамме, спокойной, уютной, комфортной. Оборудована двухспальная кровать новомодной Это дубовый каркас обтянутой натуральной кожей, матрас ортопедический, зима, лето. Также плазменная панель присутствует, трехметровый шкаф-купе. Ну, спальня, интерьер вообще мне нравится, но есть один тоже небольшой, и минус, она немножко как бы маловато, может из-за этого шкафа купать просто. Но уже мне понравится то, что здесь можно разместить очень много вещей. Я з вами не погоджуюся в цьому сенсі, мені здається, як для спальні цілком вистачає місця, тут же не потрібно грати в футбол чи є. щось таке творити. На цьому огляд об'єкту номер 1 я хочу оголосити завершеним. Чи подобається нашому герою щойно оглянути помешкання? Квартира мені в общем подобалася. Строєна битова техніка, гардеробна, ну і роздільний. Сануз, санузел, раздельный. Это очень хорошо. Жена так как просила, так и заказывала. Ну, спальня тоже, в общем, тоже нормальная спальня, по крайней мере. Ну, я бы оценил бы квартиру в 9 баллов. Объект номер два. Двокімнатна бедова квартира на 11 поверсі 22-поверхового будинку, що стоїть за адресою вулиця Жилянська, 59. Загальна площа 67 квадратних метрів, елегантний дизайн, неповторне внутрішнє оформлення, меблі від провідних світових виробників, містка гардеробна, місце у паркінгу, орендна вартість 16 тисяч гривень на місяць. Ми з вами знаходимося в житловому комплексі підспекторського рівня з своїм підземним паркінгом, від наблюденням, кругом суточної охрани. Знайомство з квартирою я предлагаю вам начать з прихожої. Стоит отметить, что квартира сдается под ключ с учетом всех нюансов. В прихожей мы с вами видим большой просторный гардероб, небольшое трюмо, большое зеркало. Очень качественные материалы в отделке. Это натуральный дуб, это штукатурка венецианская, также теплый пол, тоже из натурального дерева, паркетная доска. Ну, мне вообще нравится. Нравится прихожая, то, что она большая. То, что Пол тоже, я смотрю, дубовый хороший пол. Вот. Ну Чувствуется, что это авторский вид проект, скорее всего, то, что придраться здесь в прихожей мне не к чему. Вот. Я думаю, что ваш настрой не поменяется и после перегляду наступных Он Одразу по праву руку от нас находится санитарная зона. Мы с вами находимся в ванной комнате. Сразу же хочу отметить, что она очень просторная. Здесь учтены все нюансы, все детали. Очень много европейских влияний. Мы видим, что в одном помещении одновременно у нас находится очень просторная душевая кабина отдельно и ванна с гидромассажем. Дорогая сантехника, насколько мы видим, очень качественная. Итальянский кафель, мозаика ручной работы, очень интересное освещение. Следует значить, что э, тут очень грамотно происходит зонирование. Ну и очень хорошо, что пральная машина не занимает много места где-то тут. Она схована в специальную нишу. Мне нравится то, что джакузи. Это очень удобно и очень прекрасно, конечно. Душевая кабина. Но небольшой минус, конечно, здесь идет туалетная комната. Но это так, незначительно, это настолько просто. Зараз я пропоную познайомиться с гостевой зоной витальной квартиры. До вашей уваги. Мы с вами сейчас находимся в гостевой зоне, которая состоит из двух помещений, непосредственно гостиной и кухни. Так называемая кухня-студия. В интерьере и в отделке использованы высококачественные материалы, так называемая шелковая штукатурка, натуральное дерево, как вы видите, много стекла. В гостевой зоне мы с вами видим комфортабельную мебель, плазменный телевизор, шикарнейшую люстру, которая гармонично вписывается в весь интерьер, и является такой визитной карточкой, возможно, стиля этой квартиры. Вот. Гостевую зону и хозяйскую разделяют стеклянная стена, что, возможно, было придумано с учетом того, чтобы квартира оставалась как можно светлее. Але продолжим разговор про open space цієї квартиры. Отже, гостевая зона помешкання переходит у кухонну. Кухня оборудована новомодным, многофункциональным кухонным гарнитуром, который включает в себя всю необходимую бытовую технику. В принципе, обустроена кухня по последнему слову моды. Здесь присутствует барная стойка, где можно принимать гостей, но и также полный функциональный обеденный стол, где вы можете собраться всей семьей и, так сказать, потрапезничать. Интересной деталью в декоре кухни является дизайнерская неповторимая люстра. Кухня оборудована эксклюзивной системой освещения. Можете варьировать степень освещения и, так сказать, уровень. Из кухни есть выход на балкон. Нравится, что красивая штукатурка. нравится дубовый пол, опять-таки. Вот. Ну что еще могу сказать? То, что эта стеклянная стенка отделяет как бы общую площадь. Это, я так понимаю, Испания. Вот. Это тоже красиво сделано. За кухню. Тут даже придраться не к Очень красивый дизайн. Вот. И... техніка, ясне, по-останньому, що тут зроблено. Мені нравится. Я думаю, що же не тож понравиться. Давайте перевіримо, що подобається вам у найбільш інтимному приміщенні даної квартири. Спальня, якою ми зараз побачимо, знаходиться ліворуч від нас. Спальня цієї квартири виконана в теплих, постельних, комфортних для житла тонах, обустроєна світлим мебелью. Мы сами видим двухспальную кровать. Есть рабочее место. Большой шкаф-купе. Очень продуманный, можно сказать, умный шкаф. Здесь есть отдельные, отдельные полочки для галстуков, запонок, женских так сказать, аксессуаров. Как и во всей квартире, в спальне есть кондиционер, то есть система кондиционирования, также эксклюзивная система освещения. Следует знать, что наявность великого векна и с э, чудовым панорамным краевым. Кровать мне очень нравится. Она в светлых тонах, более ортопедическая. Вот. Шкаф тоже очень функционирует хорошо. Ну что вид из окна прекрасен. Особенно вечером. Особенно вечером, да. Действительно. А паркинг? Подземный паркинг есть, есть да? в этом жилищном комплексе. Да, еще хотелось бы отметить шумоизоляцию окон. Мы не забываем о том, что дом находится в центре. Но здесь качественные стоят стеклопакеты, которые все-таки позволяют вам отдыхать в своей квартире без лишней шума. Ну, я смотрю, здесь еще хороший кондиционер, после установил жене, это понравится. Что ж, на этой мажорной ноте mm -hmm. огляд объекта номер два я хочу это завершенным. Mm -hmm. Давайте послушаем думку yeah. Владимируса про оглянутую квартиру. Мне понравился эта, эта квартира, особенно этот авторский дизайн. Прихожая большая, санузел, хоть он и совмещен, но есть и джакузи, есть и душевая кабина. Комната разделена стеклом от спальни. Очень прекрасно выглядит. И жене, я думаю, тоже понравится. Вот. Ну, насчет кухни, что можно сказать? Вообще 5 баллов с плюсом. Встроенная кухня вся имеется. Вот. Ну, даже придраться мне не в чем. Жене тоже понравится, я думаю, на 100% это все. Вот. Ну і ще плюс то, що балкон з кухні йде. Можна вийти на балкон, как то це намного лучше. І нравится, що рядом знаходиться паркінг. Моя оценка цієї квартири 9,5 баллов. Об'єкт номер три. Трикімнатна квартира на 13-му поверсі 23-х поверхівки, розташованою за адресою вулиця Голосіївська, 13 Б. Загальна площа 100 квадратних метрів. Авторський дизайн у класичному стилі, ремонт ві рівня, художнє освітлення, якісні меблі та техніка. Два санвузла. Квартира здається під ключ, орендна вартість 14,5 тисяч гривень. Дане пропозиція розположена в новому житловому комплексі, зі своєю унікальною інфраструктурою, собственної, яка включає в себе фітнес-центр, супермаркет, школу дитячого розвитку. аптека, новая почта, банки, в принципе, все, что нужно для жизни. Знакомство с квартирой мы начинаем по старому сценарию с прихожей. Квартира выполнена в классическом стиле. Мы видим, что дорогая, качественная присутствует столярка. Большой шкаф-купе для верхней одежды. Хочу обратить ваше внимание на очень интересную отделку стен и также кафель. Я, как человек, я хочу звернути вашу увагу на рівень безпеки. Вы помітили, что тут ми маємо подвійні двері да. і відеодомофон. Ну, перше враження очень даже хорошие двери, с мышенным качеством. Это есть. Есть его. И то, что шкаф большой купе. Прихожая набыться это тоже очень хорошо. Продолжимо огляд квартири. Пропоную завітати до гостьового санвузла. Чи подобається вам санвузол? Так. Да. Особливо коли приймають, гостьовий санвузол мені дуже подобається. Гаразд. Давайте не будемо тут довго затримуватися. Одразу поруч із нами. Двері до першої кімнат цієї квартири. Ми з вами знаходимося в гостьовій спальні, яка виполнена все в тому же стилі. Здесь приобретають теплі пастельні тона. Большое светлое окно, в комнате находится новый раскладной диван, большой шкаф-купе. Также стоит отметить, что если есть потребность, эту комнату можно доукомплектовать рабочей зоной, рабочим местом, и, соответственно, она перевоплотится в кабинет. Я нагадаю, что квартира есть двусторонняя, и целый лишь первый краевой вид, который мы видим. Как вы уже пометили, окна у нас выходят в ну, примещение, я смотрю, небольшое, но мне нравится, собственно говоря, тон обоев, сам шкаф, купе. Давайте будем переходить безпосередньо до витальни. Да, И сейчас она, я думаю, выразит вас своими размерами. Сейчас мы с вами находимся в шикарной, очень просторной кухне-студио. Опять-таки у нас гостиная совмещена. Хотелось бы отметить качество материалов отделки. Это венецианская штукатурка, это натуральное дерево. Фасад кухни выполнен из натуральной вишни. Обратите внимание на красоту и ширь потолков с эксклюзивным точным освещением, на люстру в классическом стиле. Немаловажно, что полы в этой зоне подогреваются. Также кухню, гостиную украшает великолепное панно. Шикарная зона отдыха в виде кожаного дивана раскладного. Хороший раздвижной стол. Хотелось бы отметить, что кухня укомплектована полностью бытовой техникой, такой как холодильник, микроволновая печь, варочная поверхность, духовой шкаф посудомоечная машина. Ну, гостевая, можно сказать, даже шикарная. Особенно кухня. Мне очень нравится. Ну, и полы здесь тоже нравятся, потому что они с подогревом идут. Вот. И почти вся ее здесь встроенная бытовая техника. Это мне нравится. Но а в основном, конечно, и потолки очень шикарные. Ну, все нравится именно здесь. А еще мы побачим зараз, по Настя. А сейчас я вас приглашаю ознакомиться со второй частью санитарной зоны, которая располагается непосредственно возле хозяйской спальни. Мы с вами находимся в основной ванной комнате. Как вы можете заметить, она очень просторная, светлая, теплая, уютная. Ванная комната оборудована дорогой, качественной сантехникой. Еще раз отмечу, что сантехникой никто не пользовался. Также э, стиральный машинный автомат и евросушка. Ну, мне нравится, конечно, что соответственно соответствует и сама ванная нравится. А еще нравится то, что все же два санузла, это немаловажно. Еще хотелось бы отметить, что в ванной комнате полы также с подогревом и предусмотрен как водяной, так и электрический подогрев. Настал час подобрать еще остальное примещение квартиры. Не стало перед нашими очима. спальня. Завершающей точкой нашего путешествия по этой квартире является спальня. Хочу отметить, что в спальне присутствует интереснейшая игра цветов. Это классический фиолетовый и белый. Спальня оборудована системой кондиционирования, так же, как, в принципе, вся квартира по периметру. Мы видим с вами высококласснейшую классическую дубовую мебель. Это большая двухспальная кровать две прикроватные тумбочки и большой шкаф. Шикарные двухуровневые потолки дизайнерской работы и изумительно красивые стильные люстры. Из спальни мы с вами можем проследовать на балкон, где открывается панорамный вид. На балконе ну, так много места, что летом вы смогли бы там отдыхать с супругой, пить кофе и читать прессу по утрам. Ну, мне нравится то, что вся мебель изготовлена из натурального дерева. Что шкаф, что, что кровать. Обои и шторы, конечно, тоже очень красивые. Потолок и люстры это вообще Ну и то, что в спальне можно выйти на балкон и посмотреть на вид, как говорится, с 13 лет. Это тоже очень то интересно. На этом огляд объекта номер три я углашу завершенным. Что про оглянутое житло скажет пан Владимирус? Квартира мне очень понравилась. Прихожая, очень объемная и вместительная. Вот. Понравилось то, что есть два санузла. Это немаловажно при приеме гостей, вот. что мы будем часто, как говорится, делать. Вот. Ванная, тоже в очень хорошем состоянии. Вот. Я так понял, что она полностью новая, ванная, и весь, и все санузлы тоже. Вот. Ну что кухня вообще это видно, что это натуральное дерево. Вот, тоже очень нравится. И то, что полностью идет вся встроенная техника в ней. Вот. Спальня с выходом на балкон мне тоже очень понравился. Претензий к квартире у меня вообще нет никаких. Я бы оценил эту квартиру в 10 баллов не плюсы каждой из оглянутых квартир – звуст профессионала. Слово эксперту. Первая квартира, которая располагается на Науке 69, имеет очень интересное месторасположение, приближенное к зеленой зоне, новый дом. Сама квартира выполнена в современном ремонте, много бытовой техники, полностью укомплектована хорошей мебелью. По второму объекту, который мы наблюдали в Жили... на Жилянской 59, стоит отметить, что это очень презентабельный жилищный комплекс. И находится, все-таки он приближен к центру, с хорошей инфраструктурой развитой. Квартира очень комфортная, уютная, качественно и дорого оформлена. Третья квартира, которая располагается в хорошем новом жилищном комплексе на улице Голосеевской, все же нас покорила своей площадью. Она очень большая, просторная, выполнена в классическом стиле. Но стоит отметить, что классический стиль не давит. Квартира комфортная, светлые тона, дорогостоящие материалы, очень много дерева всевозможного. Квартира двухсторонняя, имеет два санузла. Ми дісталися фінальної частини нашої програми. Позаду залишився увесь нелегкий процес огляду трьох об'єктів, і зараз ми дізнаємось, чи обирає пан Владімірус е один із запропонованих сьогодні варіантів. Отже, сьогодні ви побачили три квартири. Об'єкт номер 1 Двокімнатна квартира на третьому поверсі 25-поверхівки, що знаходиться за адресою Проспект Науки, 69, загальна площа 68 квадратних метрів, орендна вартість 12 тисяч гривень на місяць. Об'єкт номер 2 Двокімнатна видова квартира на 11-му поверсі 22 поверхового будинку, що стоїть за адресою вулиця Жилянська, 59, загальна площа 67 квадратних метрів. Орендна вартість 16 тисяч гривень на місяць. Об'єкт номер 3 три. Трикімнатна квартира на 13-му поверсі 23-х поверхівки, розташованою за адресою вулиця Голосіївська, 13Б. Загальна площа 100 квадратних метрів. Орендна вартість 14,5 тисяч гривень. Мені всі три квартири. особливо останні. Ну, окончательне рішення за жіною. То есть вы пока своего выбора не робите? Пока нет. Ну что ж, Владимирус, я надеюсь, мы с вами плодотворно продолжим наше сотрудничество и обязательно сделаем правильный выбор, в чем я вам помогу. Спасибо. Я вам желаю удачи на этом нелегком шляху. Дякую за участие в программе. Счастливо. На все Наш герой зі своїм вибором так і не визначився. Це означає, що будь-хто із наших телеглядачів може орендувати один із побачених сьогодні об'єктів. І для цього потрібно зателефонувати до агентства Park Парклей за указаним номером телефону. До речі, набравши саме цю комбінацію цифр, ви можете здати, орендувати, продати або купити будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотіти замало, варто діяти. З вами була програма Нова адреса. Побачимось. В следующем программе мы продолжим знакомство с особенностями столичной нерухомости.